итак есть один замечательный сайт в котором я зарабатываю деньги как вы видите сколько у меня на счету на моем счету 10 тысяч четыреста сорок три рубля сейчас мы будем снимать деньги я пользуюсь в обмане кипер как вы видите вот он мой кипер это специальное приложение то есть мне просто через него удобно пополнять заниматься можете зарегистрироваться пользоваться в обманилнов как вы видите, рублями у меня на счету 2 рубля. Мы заходим на наш замечательный сайт, чтобы снять деньги. Я буду снимать 1000 рублей. Итак, выводим на WebMoney. Нажимаем выплатить. После того, как я нажму выплатить, должна будет прийти платежная информация, что ко мне деньги пришли. Итак, я выплачиваю деньги. И я снял 1000 рублей. Обновим страничку. Все. 1000 я снял. И смотрим, пришло ли нам на счет. Да, вот денежка капнула. Ну, я снял 990 рублей, потому как 10 рублей процент за перевод на выполнение Вот как вы видите, денежка пришла. Итак, мы будем пополнять сейчас себе золото на World of Tanks заходим на официальный сайт, нажимаем пополнить счет и сейчас будем пополнять себе золото. То есть вот таким вот образом у каждого может быть золото. У каждого э, ничего сложного здесь нет и в дальнейшем я вам покажу как это работает. Так нажимаем любое количество золота и сейчас будем пополнять себе э, золото. Хотя мы наверное зайдем магазин. То есть вот таким вот образом можно в себе легко пополнять золото и у вас всегда будет. Но я скорее всего себе наверное куплю премиум аккаунт на один день. Нет, я наверное куплю себе золото. Золото мне сегодня будет чуть-чуть важнее. Итак, заходим пополнять золото. Я наверное куплю себе 500 золота. Золото и так что-то у нас немножко не получается. Так, сайт. Еще раз нажмем. Итак, будем пополнять золото. Я наверное пока пополню на 250 а в следующем видео уроке я вам покажу как я буду покупать танк Лёва итак э -э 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 пополняем значит у меня в обмане рубли нажимаем вебмани рубли и сейчас будем пополнять э -э золото э с денег с которых я перевел с нашего замечательного сайта в котором я зарабатываю деньги ссылочка для регистрации на этом сайте будет под этим видео пользуясь вебмани кипером я буду переводить через webmone keeper и начинаем процедуру перевода как видите денежка прошла сразу без всяких задержек поэтому ничего сложного здесь нет как работает сайт и как на нем зарабатывать эти деньги я вам покажу немножко дальше после того как я пополню себе золото в свой аккаунт итак вводим числа смс-код это я получаю код то есть разрешение что с моего счета должны будут снять деньги у меня специальная привязка на свой аккаунт итак мы вводим код который нам пришел на мобильный телефон И подтверждаем платеж. Сейчас с моего счета будет списано 32 ВМР. ВМР это российская валюта, то есть рубли. Закрываем в обмане. Пока закроем, свернем в спринт. Посмотрим, высчиталось, выс, высчитали ли у нас деньги. Нет, пока не высчитались Мы нажимаем F5 обновить. Все, денежка у нас высчиталась. И заходим в нашу любимую игру и смотрим, пришло ли нам золото. То есть я таким вот образом я пополняю себе золото, не влаживая в своих денег. Как вы видите, на моем счету 250 золота. Вот обратите внимание. И давайте сразу, наверное, купим премиум аккаунт на один день. А в следующем видео я буду покупать. Танк и Итак, покупаем себе еще аккаунт, продлим и смотрим. Все, премиум аккаунт у нас есть уже день с копейками. То есть осталось у меня там было два часа. То есть вот таким вот образом можно всегда иметь премиум аккаунт на своем счету то есть вы спросите как работает этот сайт я вам сейчас покажу пока свернем нашу любимую игру я вам немножко объясню как работает наш замечательный сайт в котором можно зарабатывать деньги себе в игрушку и пополнять себе мобильный телефон можно пополнить интернет то есть все можно зарабатывать и не только пополнять можно и выводить на карточку с банкомат итак мы вывели 1000 рублей то есть на счету, как видите, вот сколько осталось, денежка снялась, все в порядке. И, значит, как работает этот сайт. Ссылочка для регистрации на этом сайте будет под видео. Значит, есть четыре вида заработка. Первый вид заработка, серфинг сайт, нажимаем на него. Тут есть задание, вот, мы, нам надо смотреть рекламу за деньги, мы нажимаем на вот этот вот фиолетовый кружочек и переходим на сайт рекламодателя, Переходим на сайт, загружается сайт, в котором что-то рекламируют, сейчас он загрузится, и внизу сайта пойдет отчет, отчет времени. Вот. Вы спросите, почему, за что тут деньги? То есть за то, что рекламодатель вот, рекламирует свой сайт, вот, он на данный момент вот, рекламирует тут вот, казино какое-то, и он хочет, чтобы вы зарегистрировались играли в этом казино вот. и за то что вы пока смотрите эту рекламу сейчас вот внизу вот тут пойдет отчет пока просто сайт немножко грузится сейчас еще вот. э, внизу пойдет отсчет и по истечении отчета когда отчет заканчивается вам за это заплатят денежку и так вот он пошел у нас отсчет э, дождемся до конца отчета, и в конце отчета, когда закончится, мы решим математическую задачку, нам должны будут заплатить деньги. Итак, внимание, обратим на то, сколько у нас сейчас последние цифры. То есть нам сейчас будут начисляться деньги вот сюда. Итак, вот смотрим, заканчивается отчет, решаем математическую задачку. И нам вот эта сумма сейчас капнет на наш счет внимание Когда вы смотрите вот эту рекламу, вам нельзя открывать нельзя открывать две рекламы, потому как вам деньги не будут зачислены. Только по одной рекламе. Ну давайте вот еще раз, еще одно задание мы сделаем. Вот тут на самом проекте что-то рекламирует? То есть просто ждем отчет и сейчас нам капнет денежку. То есть вот таким вот образом можно здесь довольно таки неплохо заработать, как вы видите у меня на счету неплохая сумма, эту сумму я заработал приблизительно дней за 6.